И всем привет! И сегодня будет влог. Я буду снимать. Вот челнушка. Опять испачкалась, подлезла котята. Вот букашка. Кашка. Вот челныш. О, что-то он чихает. Что-то он чихает? Заболел, может быть. Тут дрожит. Не знаю. Может, Может, он подавился. Вот его крит. Вот Блэкстар пьет и пьет молоко. Вот Милка. Вот Афиса. А нет, у нас нормально стал. Нормально? А чуныш? Нормально, вот букашка. Это вот он. Вот полил я растения. Я что, походу, не снимал. Ну вот, я полил. Вот. Вот букашка лежит. Вот чёрный, все пошло у него. Наверное, что-то попало ему, или он просто подавился чем-то. Вот Милка. Кошка. Вот Афиса. Вот Афиса. Вот букашка. Испачкал меня. Фи, Милка. Годится, о, букашка. Подписывайся. Подписывайся, чтобы было. Подписались? Еще нет? Нажимайте красную кнопку подписаться. Нажали? Нажимайте. О, молодцы, нажали. Спасибо вам. И все нажимайте тоже красную кнопку.